сначала Юрий Висберг просто по погоде, по месяцу, да? Сделал ты ноябрь. Маша 12. Главное, что не завтра, а то я не знал. В Ялте ноябрь. Ветер гонит по набережной желтые жухлые листья платана. Волны рига разбиваются о парапет, точно хотят добежать до ларька, где торгуют горячим бульоном в Ялте ноябрь. В Ялте пусто, как в летнем кино, где только что шла французская драма, где до сих пор не остыли моторы проекторов, и лишь экран одиноко глядит, освещенный косым фонарем. В Ялте ноябрь. Там в далеких норвежских горах, возле избы, где живут пожилые крестьяне, этот циклон родился, и пройдя всю Европу, он обессиленный все ж холодит наши щеки в Ялте ноябрь. Разрешите ж о том пожалеть и с легким трепетом взять вас под руку в нашем кино. Приключений осталось немного, так будем судьбе благодарны за этот печальный, оброненный кем-то. Тогда немножко спою несколько Висбера, а потом еще кого-нибудь. Да. Вот другая песня, она, конечно, не по сезону, потому что, ну, это вот, не знаю, не одна из самых любимых песен Висбера. Вот. Висбер же, ну, известно, да, что он был и киноактером, и журналистом, и он шел северно-морским путем. Сел в Мурманске на ледокол и шел, и в это время писал разные всякие песни. Вот. И дошел он почти, он вообще должен был дойти до Камчатки, но не дошел, потому что в какой-то момент, когда они сидели в бане, но он там уже сколько месяцев там, сидят в бане, что-то там, может, и выпивают, и болтают, анекдоты рассказывают, вдруг, а там же принудительная связь на корабле, и вдруг там команда в группе Висбера через там 15 минут эвакуироваться, потому что какой срочный вызов, кто-то где-то тонет, ледокол должен менять курс. А группа Висбера-то на юг плыла. И, в общем, их высадили на льдину, вот прямо из этой бани, можно сказать, они выскочили, похватали вещи, потом на этой льдине долго сидели, уже все стали сомневаться, что их оттуда заберут. Ну, кроме Висбера, который уже снимался на севере в фильме «Красная палатка», и он как бы... Там тоже они на льдине долго сидели и чуть не у него утопли. В общем, он там всех увеселял, все равно пел песни. В общем, суть в том, что они не дошли до Камчатки, но до Чукотки-то они дошли, и он такую прекрасную песню написал, что просто... Это вот представьте, они уже прошли весь Северно-морской путь, уже вышли там на Чукотке, уже все лед разошелся, и уже какие-то первые корабли скоро придут. Ну, об этом Куваев хорошо писал. Как приходят первые корабли на Чукотку. Торговые. Мы стояли с пилотом ледовой проводки, с ледокола глядели на гаснущий день. Тихо плыл перед нами белый берег Чукотки и какой-то кораблик на зеленой воде. Тихо плыл перед нами белый берег Чукотки и какой-то кораблик на зеленой воде. Там стояла девчонка по-простому одета, и казалось, тот вечер ей было легко, и рукой заслонившись от вечернего света, с любопытством глядела на наш ледокол. И рукой заслонившись от вечернего света, с любопытством глядела на наш ледокол.
вот и все приключение. Да и вспомнить чего-то пароходик прошлепал. Волнишка прошла, но вздохнул очень странно. Командир вертолета философски заметив, вот такие дела. Проход, а ледокол тот за старость с полярки списали. Вертолетчик женился, на юге сидит, да и тот пароходик все ходит едва ли. И на нем та девчонка едва ли стоит. Да и тот пароходик все ходит едва ли. И на нем та девчонка едва ли стоит. А потом были в жизни дары и находки, много встреч, много странствий и много людей. Отчего же мне снится белый берег Чукотки и какой-то кораблик на зеленой воде? Отчего же мне снится белый берег Чукотки и какой-то кораблик на зеленой воде? Ну и еще одна песня из этого же цикла. Ну, конечно, все от лица Юрия Бисбора. Сейчас, когда заново Северный морской путь запускают, вроде как точно подходящий. Да, и, кстати, что интересно, при том, что все кричат глобальное потепление, так вот смотришь там в Фейсбуке, ну, у меня там есть те, кто на ледоколе работает. Они, ну, не знаю, как про это лето, про то лето они пишут. Все, говорят, никогда не видел таких тяжелых льдов. Так что вот, вот как-то так интересно. Это пишет тот, кто ведет ледокол. А то, что все остальные, ну... Обучаю играть на гитаре ледокольщика Сашу Седых. Ледокол по торосу ударит, Саша крепче прихватит лады. Ученик мне достался упрямый, он струну теребит от души. У него на столе телеграмма, разлюбил, прощай, не пиши. Улыбаясь на фотокартинке, с нами дама во льдах колесит. Нью-Йоркка, мадам Лос-Дудинка, иностранный поселок Текси. Нью-Йоркка, мадам Лос-Дудинка, иностранный поселок Текси. Я гитарой не сильно владею, и с ладами порой не в ладах. Обучался у местных злодеев в тополиных московских дворах. Но для Саши я бог, между прочим, без гитары ему не житье. Странным именем Визбор Иосич он мне дарит почтение свое. Улыбаясь на фотокартинке, с нами дама во льдах колесит. Нью-Йоркка, мадам Лос-Дудинка, иностранный поселок Текси. Нью-Йоркка, мадам Лос-Дудинка, иностранный поселок Текси. Ах, коварное это коварство, дальнобойный имеет гарпун. Оборона теперь и лекарство, шесть гитарных потрепанных струн. Говорит он мне, это детали, но ошиблась в своей суете. Обучаю играть на гитаре и учусь у людей доброте. Улыбаясь на фотокартинке, с нами дама во льдах колесит. Нью-Йоркка, мадам Лос-Дудинка, иностранный поселок Текси. Нью-Йоркка, мадам Лос-Дудинка, иностранный поселок Текси. Так, ну а дальше так, например. Ну, например, Акуджава. Вот. И когда это, ну вот уже позже мы стали эту песню петь, мы слышали, как поет Акуджава, потом стали петь сами, мне все время представлялся наш прежний дирижер военного ансамбля «Тычина». Потому что вот это прямо вот про него, ну как он, капельмейстеру хочется взлететь.
Если дождичка небеса просторней, голубей вода зеленее мель, в городском саду флейты да валторны, капель мейстеру хочется взлететь. В городском саду флейты да валторны, капель мейстеру хочется взлететь. Ах, как помнятся прежние оркестры, не военные, а из мирных лет. Расплескалась в улочках окрестных та мелодия, а поющих нет. Расплескалась в улочках окрестных та мелодия, а поющих нет. С нами женщины, все они красивы, и черемуха вся она в цвету. Может, жребий нам выпадет счастливый, снова встретимся в городском саду. Может, жребий нам выпадет счастливый, снова встретимся в городском саду. Но из прошлого, из былой печали, как ни сетую, как тут не молю, проливается черными ручьями эта музыка прямо в кровь мою. Проливается черными ручьями эта музыка прямо в кровь мою. После дождичка небеса просторней, голубей вода зеленее мель, в городском саду флейты да валторны, капельмейстеру хочется взлететь. В городском саду флейты да валторны, капельмейстеру хочется взлететь. Тихо по веткам шуршит снегопад, сучи. Можно громче разговаривать, когда поют. В эти часы, когда все уже спят, что вспоминается мне? Небо забытая просень, давние письма домой, царствие чахоточных сосен, быстро сменяется осень долгой полярной зимой. Снег, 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 снег над палаткой кружится, вот и кончается наш краткий ночлег. Ла-ла-ла-ла-ла, снег, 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 тихо на тундру ложится, по берегам замерзающих рек. Снег, снег, снег. Над Петроградской твоей стороной вьется вечерний снежок, вспыхнет в ресницах звездой озорной, ляжет пушинкой у ног, тронет задумчивый иней кост твоих нежную прядь. И над бульварами линий по ленинградскому синий вечер спустится опять. Снег, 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 снег за окошком кружится, он не коснется твоих
сомкнутых век. Ла-ла-ла-ла-ла, снег, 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 чтоб тебе, милая, снится по берегам замерзающих рек. Снег, снег, снег. Долго ли сердце твое с берегу, и ветер поет на пути. Через туманы, морозы, пургу мне до тебя не дойти. Вспомни же, если сгрустнется, наши стоянок огни. Вплавь и пешком, как придется, песня к тебе доберется, даже в нелёстные дни. Снег, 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 снег над тайгою кружится, вьюга заносит следы наших саней. Ла-ла-ла-ла-ла, снег, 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 пусть тебе нынче приснится залитый солнце вокзальный перрон завтрашних дней. Снова на... Снова нас ведут куда-то, и ясен нам маршрут. Видно, горы виноваты, не сидим ни там, ни тут. Снова горы и по тропам, с рюкзаками за спиной, груз под силу лишь циклопом. Мама, я хочу домой. Груз под силу лишь циклопом. Мама, я хочу домой. Дома все же как-то лучше, ну а здесь придется нам целый день бродить по кручим, по ужасным ледникам. Будем ползать постоянно по веревке основной и питаться кашей манной. Мама, я хочу домой. Не хочу я кашей манной. Мама, я хочу домой. Снова нас ведут куда-то, снова я несу рюкзак. Еще один куплет. Горы круче, ближе к тучи, камни катятся гурьбой, на пожар, на всякий случай. Мы связались меж собой, я иду по ледопаду. Я, представьте, вид такой, хочешь стой, а хочешь падай. Мама, я хочу домой. Не хочу я что-то падать. Мама, я хочу домой. Снова нас ведут куда-то, снова я несу рюкзак. Да чего же мне, ребята, надоело жить вот так. Телеграмма уж готова, ни одной ни запятой, в ней всего четыре слова. Мама, я хочу домой. В ней всего четыре слова. Мама, я хочу домой. Встречался с надеждой, приятная встреча. Она проживает все там же, то я был далече. Все тоже на ней из поплинина счастливое платье. Все так же горящий ее взор, устремленный в века. Ты наша сестра, мы твои молчаливые братья. И трудно поверить, что жизнь коротка. Ты наша сестра, мы твои молчаливые братья. И трудно поверить, что жизнь коротка. А разве ты нам обещала чертоги золотые? Мы сами себе их рисуем, пока молодые. Мы сами себе сочиняем и песни, и судьбы. И горе тому, кто одернет не вовремя нас. Ты наша сестра, мы твои торопливые судьи. Нам выпало счастье, да скрылось из глаз. Ты наша сестра, мы твои торопливые судьи. Нам выпало
было счастье, да скрылось из глаз. Вот если б любовь и надежду смешать воедино, какая бы трудно поверить, возникла картина, какие бы нас миновали напрасные муки, и только прекрасные муки глядели с чела. Ты наша сестра, что ж так долго мы были в разлуке, нас юность сводила, да старость свела. Ты наша сестра, что ж так долго мы были в разлуке, нас юность сводила, да старость свела. Теперь вот совсем другого автора, моего однокурсника. Всего одну его песню не знаю, он вообще-то много написал. Вот, называется «Сессия». Может, пела когда, но она такая. А как зовут автора? Олег Горянин. Ну, тоже работал в геологии, писал, а сейчас, ну, встретимся, посмотрим, узнаем. У нас очередной юбилей скоро. Вообще, посвящается зимней сессии. Учились мы все в МГУ, соответственно, там башня. Просто там упоминается. Стало тихо в доме нашем, заблестели этажи. В небеса уткнулись башни и скрипят карандаши. И совсем не весело, а по коридорам тихо бродит сессия, а за разговором слухи все о ней, все о том, что злей. Залей экзаменаторов, нет вообще людей. Не мечтается о чуде, нет чудес. Читали сами, и сидят в читалках люди с квадратными глазами. И кричат, когда нет мочи, пялить в книжку оба глаза. И танцуют, и хохочут, задав зачет с седьмого раза об общежитиях. А кто не в общежитии, тот видно в отрезвителе, а кто не в отрезвителе, тот сидит в читалке. Тари-рари, елки, тари-рари, палки. С Новым годом, говорит Ильич с народом. Тараканы за комодом рассупорились совсем. Где-то музыка шампанское, московское, армянское. А мне сдавать историю КПСС 180 тем. Сессия, сессия в Сирии, агрессия. Как-то руку поломала на Иран, Иран напал в Сальвадоре. Все в весенний, в галер без изменений.